Японские слова звучат мелодично и интересно для европейского человека. Они могут стать кличкой для собаки, подчеркнуть индивидуальность, характер и повадки питомца. Японские имена для собак легко запомнить как хозяину, так и животному, ведь многие из них лаконичные, короткие и ёмкие. Простое, на первый взгляд, сочетание звуков может означать положительные характеристики: счастливый, вечно молодой, светлый или прекрасное явление, яркое солнце, сияние. Мы подготовили для вас списки японских имен для собак, мальчиков и девочек. Выберите японскую кличку из списка или вдохновитесь на свою. Японские клички для собак, мальчиков: Айкидо, дорога к душевному равновесию и гармонии; Акару, радостный, веселый; Анта, безопасный остров; Ацуй, энергичный; Аме, долгожданный дождь; Айба, призванный, любящий; Акихира, умный; Бима, легкий; Вакай, вечно молодой; Джун, послушный; Даймон, главные ворота храма; Йосими, близкий друг; Иоши, хороший; Изаму, воин; Исами, смелый; Икару, живой, полный энергии; Кайсин, родственная душа; Коджи, правитель; Кейки, обладающий блестящими способностями; Кадзари, украшающий своим присутствием; Кайха, благая весть; Кан, королевский венец; Кетсера, сын победителя; Кумика, ребенок; Мачика, счастливый; Макота, истинный; Мицу, сияние; Микан, апельсин; Никка, яркое солнце; Нобу, верный; Нацука, ребенок лета; Осами, твердый; Ринга, яблоко; Сату, сахарный; Суми, светлый; Сузуми, прогресс; Тамая, хранитель; Текиа, храбрый воин; Тору, странствующий; Фуку, счастье; Хоши, сын звезд; Хироми, самый красивый; Хира, знаменитый; Хидеки, приносящий богатство; Шиджи, приносящий добро; Ючи, храбрый; Ясуши, несущий истину. Японские клички для собак девочек: Аника, старшая сестра; Атама, главная; Айка, возлюбленная; Аризу, благородная; Аяка, яркий цветок; Гати, изящная; Габи, невероятно красивая; Гасаки, неприступная скала; Джун, послушная; Ева, ночная; Жина, серебристая; Изуми, энергия; Ичига, земляника; Йоши, совершенно; Кагайки, блеск; Кавай, милая; Киока, счастливая; Лейка, высокомерная; Мамари, защитница; Май, яркая; Мики, стебель цветка; Миюки, счастливая; Минари, место, где живет истинная красота; Натари, знаменитая; Наоми, красивая; Надзо, загадка; Нами, морская волна; Ока, вишневый цветок; Ран, цветок лотоса; Рика, прекрасный аромат; Рей, благодарность; Сидзи, дружеская поддержка; Сакура, цветок вишни; Тануки, хитрая лиса; Тома, подруга; Тори, птица; Таура, блестящее озеро; Фуафуа, Фафа, мягкая; Хана, цветущая; Хиза, длинная; Чиеса, прекрасное утро; Юки, снежинка; Ясу, спокойная. Как найти идеи для кличек на японском? Подходящие японские клички для собак можно найти среди географических названий как для мальчиков, так и для девочек: Синана, Исикари, Бива, Ханда, Камаки, Акита, Ятоми, Нарита, Катари и так далее. Присмотритесь к названиям национальных японских блюд: рамен, суши, танкацу, якитари, гюдон, один, праздником, сицубун, танабата, именам из мифологии, дзимму, амида. Можно найти имя, воспользовавшись переводчиком. Переведите характеристику вашего питомца: быстрый, радостный, белый, пятнистый, на японский язык и послушайте звучание. Длинные слова можно сократить или придумать уменьшительно-ласкательное сокращение этого имени. Также советуем вспомнить имена ваших любимых героев из японских фильмов, мультфильмов, книг и аниме. Имена исторических личностей, писателей, режиссеров тоже могут стать подходящей японской кличкой для собаки. Понаблюдайте за повадками щенка и подумайте, с чем он у вас ассоциируется. Присмотритесь к его привычкам, так вы сможете подобрать идеальное имя. Если видео было вам интересным, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал.